разная информация об эпидемиологии кашля, по каким-то регионам нету эпидемиологических данных, но если посчитать в среднем, то около 10 населения земного шара страдают хроническим кашлем. Но кашель страшен не сам по себе, а клиническое значение кашля состоит еще и в его осложнениях, которые могут быть соматическими, начиная от головной боли и заканчивая таким жизнеугрожающим осложнением, как бета-липсия. Психологические осложнения связаны с тем, что мы будем говорить, что на сегодняшний день не существует эффективных средств для лечения кашля, и далеко не всегда мы можем помочь нашим пациентам. И, конечно, на этом фоне могут развиваться и депрессивные состояния, и другие психологические проблемы. И социальные осложнения кашля связаны с тем, что пациенты вынуждены регулярно посещать врача, тратить на это время, тратить средства на приобретение лекарств, которые малоэффективны в большинстве случаев или неэффективны совсем. И люди с хроническим кашлем нередко испытывают проблемы и на работе, и в личной жизни. Они ограничены в посещении общественных мероприятий, театр, кино, концерты и так далее. И нередко оказываются в социальной изоляции. Кашель традиционно подразделяют на острый, подострый и хронический по его продолжительности. И хронический кашель, о котором мы будем сегодня говорить, это кашель непрерывной продолжительностью более 8 недель или более 2 месяцев. Иногда удается установить причину такого длительного хронического кашля, и наиболее частыми причинами бывают нетипичные проявления бронхиальной астмы, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, заболевания носа и околоносовых пазух с постназальным синдромом. Иногда выявляются другие причины, такие как интерстициальное поражение легких, бронхоэктазы, какие-то другие проблемы с дыхательной системой. Но во многих случаях, и вы видите, что частота таких случаев может достигать даже 40%, даже при использовании всех современных методов диагностики, при самом тщательном обследовании пациента выявить какую-либо причину кашля не удается, и тогда мы говорим об идиопатическом кашле. И до недавнего времени механизмов появления идиопатического кашля мы не знали. Но около 10 лет назад, а конкретно в 2011 году, была опубликована новая концепция хронического кашля, в основе которой лежит повышенная чувствительность кашлевых рецепторов. И такое состояние получило название синдрома кашлевой гиперчувствительности. На сегодняшний день это синоним идиопатического кашля. Под кашлевой гиперчувствительностью понимают такое состояние, когда кашель появляется у пациентов в ответ на самые разнообразные слабые раздражители. Раздражители такой силы, которые у здорового человека не вызывают никаких неприятных ощущений. Но проблема состоит еще и в том, что вот такая повышенная чувствительность кашлевых рецепторов может сопровождать любые хронические бронхолегочные заболевания, либо может проявляться очень похожим образом, симулирующим некоторые бронхолегочные заболевания. Поэтому в этом тоже состоит диагностическая проблема. При повышенной чувствительности кашлевых рецепторов триггерами кашля могут выступать самые разнообразные раздражители, среди которых, как вы видите, и холодный воздух, и резкие запахи, и физическая нагрузка, и стресс, нагрузка на голосовые связки и раздражение рецепторов ротоглотки любыми химическими компонентами пищи, будь то сахар, соль, перец, какие-то другие раздражающие компоненты и специи, либо просто сухой пищей механическое раздражение. И если мы посмотрим, то мы увидим, что вот такие же точно триггеры мы можем встретить и у пациентов с бронхиальной астмой, и у пациентов с кашлем, связанным гастроэзофагиальным рефлюксом, о чем мы сегодня тоже будем говорить. То есть мы здесь уже видим, что анамнестически не всегда сложно дифференцировать синдром кашлевой гиперчувствительности от других хронических бронхолегочных заболеваний. Появление теории кашлевой гиперчувствительности связано с изучением кашлевых рецепторов, которые располагаются в слизистой оболочке дыхательных путей, в легочном интерстиции.
И они являются сенсорными веточками нервус вагус. И на сегодняшний день известно две основных группы кашлевых рецепторов. Это рецепторы TRP, не очень удачный перевод с английского транзиторные рецепторные потенциалы, которые представляют собой катионные каналы. И эти рецепторы включают в себя несколько семейств и участвуют в формировании разных других наших ощущений. Но в кашлевом рефлексе принимают участие два семейства группы TRP. Это TRPV, ванилоидные рецепторы, и TRPA, анкериновые рецепторы. И вторая большая группа кашлевых рецепторов – это пуринергические ионные каналы P2X3, которые также располагаются в сенсорных нейронах. Таким образом, схематично, очень, конечно, упрощенно патогенез хронического кашля можно представить следующим образом. Те рецепторы, о которых я сказала, активируются различными провоспалительными цитокинами, которые высвобождаются при любой воспалительной реакции в дыхательных путях, как верхних, так и нижних. Такое воспаление чаще всего запускается, инициируется какой-то респираторной инфекцией, но, конечно, может возникать и в других ситуациях, при том же гастроэзофагеальном рефлюксе за счет химического повреждения слизистой компонентами желудочного содержимого, при вдыхании большого количества пыли, каких-то других токсических веществ и так далее. И существуют различные особенности в чувствительности кашлевых рецепторов, во-первых, у мужчин и женщин, во-вторых, в разных возрастных группах. Известно, что женщины вдвое чаще страдают хроническим кашлем, чем мужчины. И вот такая дифференциация возникает, начиная с пубертатного возраста. И связано это с тем, что во время беременности у женщин повышенный риск аспирации в дыхательные пути, и вот с этим связана более высокая чувствительность кашлевого рефлекса у женщин для повышенной защиты дыхательных путей от аспирации содержимого ротовой полости и так далее. В возрасте, как я уже сказала, с возрастом, начиная в детстве, чувствительность кашлевых рецепторов одинакова у мальчиков и девочек, начиная с пубертатного возраста чувствительность кашлевых рецепторов у девочек постепенно повышается, и вот такие различия сохраняются практически в течение всего периода жизни. То есть во всех возрастных группах женщины кашляют чаще, чем мужчины. И есть еще теория, что кашлевые рецепторы TRP имеют связь с эстрогенами, подвержены воздействию эстрогенов, что тоже может объяснять различия в кашлевом рефлексе. Помимо этого, у пожилых людей есть еще и свои особенности хронического кашля, которых нет у более молодых пациентов. Они заключаются в инволютивных изменениях, во-первых, иннервации ротоглотки, во-вторых, в нарушении подвижности мышц ротоглотки, пищевода, в снижении функции языка, в утрате зубов, в результате чего у пожилых тоже очень высокий риск аспирации, и пожилые люди чаще всего кашляют в результате аспирации. Ну и ухудшается центральная регуляция кашлевого рефлекса. Помимо этого, пожилые люди чаще, чем люди более молодого возраста, принимают ингибиторы ангиотензин превращающего фермента, с которыми нередко связан хронический кашель, страдают сахарным диабетом с развитием диабетической нейропатии, что тоже вносит вклад в ухудшение иннервации ротоглоточного аппарата. И в конце концов у них нарушается моторика пищевода, желудка, кишечника, функция сфинктеров желудочно-кишечного тракта, повышение внутрибрюшного давления за счет запоров. Все это вместе создает тоже благоприятные условия для гастроэзофагеального рефлюкса и аспирации содержимого ротовой полости в дыхательные пути. Поэтому, когда мы встречаем пожилого человека с хроническим кашлем, мы должны сразу иметь в виду все вот эти возможные факторы. Таким образом, когда перед нами пациент с хроническим кашлем, нашей первой задачей является исключение жизнеугрожающих заболеваний
интерстициальные заболевания легких, тяжелое течение, хроническая обструктивная болезнь легких, рак легких и так далее. Если мы выявляем такое заболевание, то мы знаем, как дальше обследовать этого пациента. Если жизнеугрожающих заболеваний и состояний нет, то далее, конечно, мы исключаем курение как фактор, провоцирующий кашель, и прием ингибиторов АПФ. При этом кашель полностью может исчезать через несколько недель после отмены этих факторов, после их устранения. Но первый эффект, первое облегчение, как правило, наступает уже через несколько дней. И таким образом мы можем понять, что мы на правильном пути, и именно эти факторы были причиной кашля. Если мы все это исключили, то следующим шагом является анамнез жизни человека, тех воздействий, которым он подвергается и на рабочем месте, и в быту, и в любых других ситуациях. Анамнез его передвижений, анамнез условий его жизни. И в результате этого мы должны исключить вот те три наиболее важные причины хронического кашля, о которых я уже сказала. Это бронхиальная астма, это гастроэзофагиальный рефлюкс и хронические заболевания носа и околоносовых пазух. Если по анамнестическим данным, по результатам осмотра пациента у нас появилось предположение об одном из этих заболеваний, то после рутинных методов диагностики, спирометрия, там, исследования клинических анализов крови и так далее, мы можем назначить эмпирическую терапию по поводу того из этих трех заболеваний, которые мы считаем наиболее вероятной причиной кашля у данного пациента. В состав такой эмпирической терапии при бронхиальной астме входят ингаляционные кортикостероиды либо антилейкотриеновые препараты. При подозрении на гастроэзофагиальный рефлюкс мы можем назначать ингибиторы протонной помпы и рассказать пациенту о необходимости модифицировать режим питания. При подозрении на постназальный синдром с заболеваниями носа или околоносовых пазух мы можем назначить деконгестанты и H1-гистаминоблокаторы. Хочу сделать акцент, что здесь не идет речь о длительном долгосрочном лечении этих состояний, поэтому те деконгестанты, которые мы назначаем, H1-гистаминоблокаторы, старые препараты, которые проникают через гематоэнцефалические барьеры, имеют много побочных эффектов, это не регулярная терапия, это пробная терапия на 2, 3, 4 недели для того, чтобы понять, насколько насколько мы можем эффективно подавить кашель, воздействовав на данные процессы. Если действительно на фоне такой терапии риносинусита кашель у пациента уменьшается, то дальше уже мы можем отправить его к отоларингологу, который назначит современную адекватную терапию, поставит диагноз и устранит кашель уже в дальнейшем. Если вот такая эмпирическая терапия не эффекта, то далее мы проводим углубленное исследование пациента, когда используем уже и компьютерно-томографическое исследование, и бронхоскопию при необходимости, и различные варианты суточного мониторирования, ЭКГ, артериального давления, pH-метрию, импедансометрию пищевода и различные другие уже более сложные и менее доступные методы исследования для выяснения причины хронического кашля. И далее мы перейдем к фенотипам хронического кашля, то есть тем конкретным клиническим вариантам и тактике наших действий в каждом из этих вариантов. Конечно, прежде всего я поговорю о бронхиальной астме и неастматическом эозинофильном бронхите. Что такое классическая бронхиальная астма, мы, конечно, прекрасно с вами знаем. И, как я всегда говорю в своих лекциях, иногда бывает, что у человека действительно классическая астма со всеми клиническими проявлениями, с диспноей, с дистанционными хрипами, но при этом есть кашель, и кашель более выражен, чем остальные симптомы. И придя к врачу, такой пациент, конечно, больше будет рассказывать именно о кашле, но если мы зададим наводящие вопросы, то мы можем выяснить, что у него есть вся другая клиническая симптоматика классической бронхиальной астмы. В этой ситуации поставить диагноз нам не составит труда. Однако бывают случаи кашлевой бронхиальной астмы, когда кашель
является единственным симптомом, и как бы мы ни расспрашивали пациента, никаких других проявлений астмы мы выявить у него не можем. И на самом деле такие случаи, по данным разных авторов, как вы видите, могут занимать до половины всех случаев хронического кашля. Еще одно достаточно редкое состояние, но тем не менее, которое может встретиться в клинической практике, это хронический неастматический эозинофильный бронхит. Это тоже эозинофильное заболевание бронхов, слизистой оболочки бронхов, которое проявляется только хроническим кашлем и никакими другими симптомами. При этом у нас нет признаков бронхиальной обструкции, нет признаков бронхиальной гиперреактивности, то есть мы не можем с помощью спирометрии с бронходилатационным тестом, либо с помощью бронхопровокационного теста выявить это заболевание и подтвердить эозинофильное воспаление в дыхательных путях. Единственным диагностическим критерием этого заболевания является эозинофилия дыхательных путей, которую мы определяем в мокроте либо в бронхиальном смыве. Вот на этой таблице представлены сходства и различия всех этих трех состояний. И мы видим, что даже при кашлевой астме мы можем провести бронходилатационный тест или бронхопровокационный тест, и мы все равно получим результат типичный для бронхиальной астмы, в отличие от хронического неастматического эозинофильного бронхита. Но эозинофилы в мокроте, которые мы далеко не всегда видим у больных типичной классической астмы, и, в общем-то, не всегда у них есть эта мокрота, они обязательно должны определяться в случае эозинофильного бронхита. Если у пациента нет спонтанно откашливаемой мокроты, мы можем провести индукцию мокроты, ингаляции гипертонических растворов хлорида натрия. Если же эта процедура не дает возможности собрать мокроты для анализа, то тогда такого пациента мы направляем на бронхоскопию, делаем бронхиальный смыв, и нахождение эозинофилов в этом смыве при наличии всей остальной клинической функциональной картины позволяет поставить диагноз хронического неастматического эозинофильного бронхита. Общим для всех этих состояний является хороший эффект от терапии стероидами, как ингаляционными, так и системными стероидами. При этом неастматический эозинофильный бронхит имеет, в общем-то, тот же патогенез, что и бронхиальная астма, то есть это аллергическое эозинофильное воспаление в ответ на воздействие любых внешних ингаляционных аллергенов. И даже устранение контакта с таким предполагаемым аллергеном может тоже облегчить состояние пациента. Большим подспорьем в диагностике всех этих состояний является измерение оксида азота в выдыхаемом воздухе, который на сегодняшний день становится все более доступным. Это простое исследование, которое занимает несколько секунд, можно сказать. И если мы получаем значение выше 30 ppb, то мы будем говорить об эозинофильном воспалении в дыхательных путях. Таким образом, согласно европейским клиническим рекомендациям, при хроническом кашле мы можем проводить пробную терапию ингаляционными стероидами в максимальных дозах. Почему в максимальных? Потому что в данном случае нам надо воздействовать именно на кашель, на кашлевые рецепторы. И длительность такой терапии составляет от 2 до 4 недель. Если по каким-то причинам мы не можем назначить пациенту ингаляционные стероиды, бывают случаи непереносимости порошковых, аэрозольных ингаляторов. Бывают случаи такой стероидофобии, когда пациент отказывается использовать стероиды даже в ингаляционном варианте. Тогда мы можем заменить их на пробную терапию антилейкотриеновыми препаратами. Продолжительность терапии будет такая же. Второй фенотип хронического кашля – это кашель, связанный с гастроэзофагиальным рефлюксом. И такой кашель занимает до 40% всех случаев хронического кашля. И, в общем-то, такая ситуация нередкая. И если мы видим клинические маркеры гастроэзофагиального рефлюкса, а именно изжогу и регургитацию, то есть отрыжку не только воздухом, но и содержимым желудка, то
тоже такой диагноз не представляет трудностей, но нередко мы имеем дело с бессимптомным гастроэзофагеальным рефлюксом, который вызывает кашель. И природа кашля в этом случае заключается в химическом повреждении слизистой оболочки верхних и даже нижних дыхательных путей, содержимым желудка, желчными кислотами, трипсином, пепсином, соляной кислотой и так далее. То есть содержимое рефлюктата может быть не только желудочный сок, но и содержимое нижележащих отделов желудочно-кишечного тракта, в частности 12-перстной кишки, желчеуводящих путей. И такое содержимое не всегда будет иметь кислую реакцию, поэтому не всегда будет вызывать изжогу. Слабый щелочной рефлюкс, он будет как раз бессимптомным, без изжоги. Помогут нам в диагностике выявления экстраэзофагеальных симптомов, которые мы нередко можем видеть у этих пациентов. Это любые рецидивирующие воспалительные процессы верхних дыхательных путей, а нередко и рецидивирующие пневмонии, которые имеют рентгенологическое подтверждение, классическую клиническую картину с хорошим эффектом от стандартной антибактериальной терапии, с полным разрешением на фоне этой терапии, с полным отсутствием каких-либо морфологических изменений в легочной ткани в период между пневмониями, то есть когда мы не видим в самих легких причины для таких часто рецидивирующих пневмоний. В этих ситуациях, конечно, всегда необходимо искать латентный гастроэзофагеальный рефлюкс. Другие симптомы, другие характеристики кашля, которые могут помочь нам в диагностике этого фенотипа, заключаются в том, что кашель при гастроэзофагеальном рефлюксе нередко возникает после переедания. Особенно если это переедание в вечерние часы, то пациент нередко среди ночи будет просыпаться от приступа кашля. Это кашель после приема алкоголя, либо каких-то других раздражающих продуктов. Кашель при смене положения тела связан с тем, что при смене положения тела перемещается воздушный пузырь в желудке, и за счет гастропульмонального рефлекса реагируют кашлевые рецепторы. Это кашель, который нередко сопровождается приходящей охриплостью голоса, кратковременной, быстро исчезающей после так называемой прочистки горла. Это ощущение скопления слизи, либо ощущение комка в горле, который пациент стремится откашлять постоянно. Но, к сожалению, ни один из этих симптомов не является патогномоничным, и ни один из них не имеет положительного прогностического значения. То есть диагноз кашля, связанного с гастроэзофагеальным рефлюксом, всегда остается диагнозом исключения после того, когда мы отвергли все остальные причины хронического кашля. Таким образом, если мы имеем пациента с кашлем длительностью больше 8 недель, у которого мы исключили курение, прием ингибиторов ангиотензин превращающего фермента, другие внешнесредовые воздействия, у которого нет никаких патологических изменений в легочной ткани, в бронхах, по данным рентгенограммы и компьютерной томограммы легких, у пациента, у которого мы полностью исключили бронхиальную астму с применением всех доступных нам тестов, исключили неастматический и азинофильный бронхит, исключили заболевания носа и околоносовых пазух, и вот только после этого мы можем предполагать, что кашель, возможно, связан с бессимптомным гастроэзофагеальным рефлюксом. Как вы помните, в этой ситуации мы начинаем с эмпирической пробной терапии ингибиторами протонной помпы или другими препаратами, но нередко все-таки возникает необходимость инструментально, объективно подтвердить диагноз гастроэзофагеального рефлюкса. В первую очередь, конечно, такая необходимость будет в той ситуации, когда наша эмпирическая терапия не дает эффекта. И в этой ситуации мы используем уже более углубленные методы диагностики состояния пищевода и желудка. Это суточную pH-метрию, импедансометрию, манометрию пищевода. При этом, если мы не получаем подтверждение гастроэзофагеального рефлюкса с помощью этих методов, то мы не должны дальше придерживаться
этой нашей версии о гастроэзофагеальном рефлюксе как причины кашля. Согласно европейским рекомендациям, если мы предполагаем кашель, связанный с рефлюксом, мы назначаем, как я уже сказала, любую антисекреторную терапию. Мы рекомендуем пациенту изменить свой режим питания, исключить прием пищи за 3 часа до сна и за 1,5 часа до любого перехода в горизонтальное положение. Но в той ситуации, если у пациента нет изжоги, нет регургитации, то мы не должны назначать ингибиторы протонной помпы, поскольку они заведомо не будут эффективны. В этой ситуации мы можем воспользоваться прокинетиками, то есть препаратами, которые влияют на моторную функцию пищевода, желудка, кишечника, на состояние сфинктеров желудочно-кишечного тракта. К этой группе относятся такие известные препараты, как домперидон, метоклопрамид, этаприд. Хотя, да, это эффективные прокинетики, особенно этаприд, но их влияние на хронический кашель пока никто не изучал целенаправленно. Другая группа препаратов с прокинетической активностью – это более известные, знакомые нам макролиды. И мы тоже можем их использовать в этой ситуации в качестве пробной терапии в течение 1 месяца. Хотя, конечно, нет четких рекомендаций, в каких дозах мы их должны использовать ежедневно или через день, так как мы это делаем в некоторых других ситуациях. И мы не знаем у этих пациентов, насколько безопасно их применение, поскольку тоже этот вопрос не изучался. И, конечно, это ситуация не для рутинного использования, но в отдельных случаях, когда вот перед нами такой пациент, то, конечно, мы можем индивидуально назначать такую терапию. Если же все-таки у нас подтвержден гастроэзофагеальный рефлюкс по данным PH-метрии, но, тем не менее, антирефлюксная терапия не дает эффекта и пациент продолжает кашлять, тогда такого пациента мы направляем к хирургам для бариатрического хирургического лечения. Третий фенотип хронического кашля – это постназальный синдром, который представляет собой дренаж назального секрета из носовых ходов или околоносовых пазух в ротоглотку. При этом симптомы, которые испытывает пациент, очень похожи на симптомы гастроэзофагеального рефлюкса. Это тоже ощущение скопления слизи в горле, желание прочистить горло, периодическая охриплость голоса с желанием откашляться. Иногда пациент ощущает сам процесс стекания слизи из носовых ходов в ротоглотку. Иногда у пациента могут быть другие симптомы риносинусита, это ринорея, либо затруднение носового дыхания и так далее. Но в то же время надо помнить, что и гастроэзофагеальный рефлюкс сам по себе может быть причиной постназального синдрома, поскольку мы уже сказали, что рецидивирующие либо хронические заболевания верхних дыхательных путей могут быть экстраэзофагеальными проявлениями гастроэзофагеального рефлюкса. При этом интересно, что одно время предполагалось, что вот кашель у таких пациентов возникает за счет механического раздражения кашлевых рецепторов ротоглотки, стекающей туда слизью. Но позже все-таки большинство, хотя до конца этот вопрос так и не решен, большинство исследователей все-таки считают, что проблема не в механическом раздражении, а в том, что у таких пациентов назальный секрет имеет воспалительный характер и содержит те самые провоспалительные цитокины, которые активируют кашлевые рецепторы ротоглотки. Потому что далеко не все пациенты, у которых есть постназальный синдром, страдают хроническим кашлем. Мы уже сказали, что в этих ситуациях мы можем назначить пробную терапию H1 гистаминоблокаторами, либо топическими антигистаминными препаратами и деконгестантами. И если мы на правильном пути, то уже через несколько дней мы получим облегчение кашля на фоне вот такой пробной терапии. И, конечно, если мы предполагаем, что ринит, риносинусит носит аллергический характер, то мы можем отправить пациента к аллергологу, провести аллергологические тестирования. Мы можем отправить пациента к отоларингологу, чтобы исключить назальные полипы, либо другие изменения
в околоносовых пазухах и в носовых ходах, связанные с аллергическим воспалением. И, конечно, более сложные методы диагностики тоже помогут нам в этой ситуации. Следующий фенотип хронического кашля – это дисфункция голосовых связок. Это очень интересное, хотя и не часто встречающееся состояние, которое заключается в патологическом движении голосовых связок при дыхании или при речевой нагрузке, и в результате чего голосовые связки на вдохе не расслабляются и не расширяют голосовую щель так, как это должно быть, а наоборот спазмируются и сужают голосовую щель. Существует достаточно большое количество причин дисфункции голосовых связок, среди которых и самые разнообразные психогенные факторы, и различные органические поражения центральной нервной системы, и парез голосовых связок после различных медицинских процедур, в частности после интубации, после других вмешательств в области гортани, в верхних дыхательных путях. Существует идиопатический парез голосовых связок, но чаще всего встречается дисфункция голосовых связок за счет активного вдыхания либо каких-то ирритативных веществ, либо при физической нагрузке, когда человек гипервентилирует, естественно, вдыхает большие объемы воздуха, и этот воздух содержит, либо имеет очень низкие температуры, как, например, спортсмены, которые занимаются зимними видами спорта, либо содержит какие-то примеси, допустим, оксид азота, это на закрытых катках, где есть искусственный лед, либо какие-то другие условия вдыхания пылевых частиц в большом количестве и так далее. На первом месте, как вы видите, конечно, по частоте встречаемости стоят психогенные причины дисфункции голосовых связок, но и гастроэзофагеальный рефлюкс снова как одна из причин, постназальный синдром как очень частая причина, и та же физическая нагрузка тоже присутствует. Женщины страдают этим состоянием в 3 раза чаще, чем мужчины. Связано это с влиянием эстрогенов на функцию голосовых связок. И надо сказать, что симптомы этого состояния очень трудно отличить от бронхиальной астмы, потому что помимо кашля такие пациенты нередко жалуются на приступы удушья, которые сопровождают этот кашель. При этом мы видим те же самые факторы риска, это резкие запахи, физическая нагрузка, холодный воздух, другие ирританты, что тоже затрудняет дифференциальную диагностику с бронхиальной астмой. Это, как правило, люди молодого возраста, что тоже свойственно заболеванию бронхиальной астмы. При этом характерным признаком, который позволяет нам поставить диагноз, является шумное дыхание, когда мы слышим стридорозное дыхание с дистанционными хрипами именно в фазу вдоха, а не в фазу выдоха, как это бывает при бронхоспазме. И, конечно, нам позволяет поставить диагноз инструментальные методы диагностики. Хотя сразу хочу сказать, что нередко, если мы такому пациенту пытаемся провести дифференциальный диагноз бронхиальной астмы и направляем его на бронхопровокационный тест с теми же триггерами холодный воздух, физическая нагрузка, либо метахолин, то мы можем здесь тоже получить положительный бронхопровокационный тест и пойти по неправильному пути, поставив диагноз бронхиальной астмы. Но на что надо обращать внимание? Когда мы выполняем обычную спирометрию, то уже здесь по графику кривой поток-объем мы можем заподозрить дисфункцию голосовых связок. Вот как показано на правой картинке, при вдохе мы видим очень неровную кривую вдоха, в отличие от нормального вдоха на левой части картинки. Конечно, при спирометрии мы не анализируем показатели вдоха, но графически вдох мы видим и на мониторе спирометра, и вот в печатном варианте, когда мы уже получаем результаты полного исследования. При этом дисфункция голосовых связок – это очень вариабельное состояние, и нередко, если сместить внимание пациента, заставить его не сосредотачиваться на
вдохе, на том маневре, который он должен выбрать, то мы получаем нормальную кривую поток-объем, но как только он фиксирует свое внимание на том, что ему надо сделать глубокий вдох, тут же в следующем маневре кривая поток-объем может меняться, и вот эта вот нижняя часть ее сразу же приобретает вот такой искаженный вид. Существует так называемая питтсбургская шкала, которая представляет собой опросник из всего 4 пунктов, которые мы оцениваем в баллах. Дисфония при отсутствии сухих хрипов при аускультации легких, ощущение сдавления в горле и резкие запахи, как триггеры приступов кашля и диспноя, то если мы набираем 4 балла и больше, вероятность диагноза дисфункции голосовых связок у нас повышается до 77%, и мы можем пользоваться этим вопросником в сложных ситуациях. Но помимо клинических симптомов, помимо данных функционального исследования, которые мы уже обсудили, конечно же, в этой ситуации нам помогает ларингоскопия. Мы прибегаем к помощи отоларинголога, потому что при ларингоскопии специалисты хорошо видят движение голосовых связок на вдохе, на выдохе. И вот это парадоксальное смыкание на вдохе они нам описывают. При этом тоже обращают внимание на интермитирующий характер этих изменений. Не существует медикаментозного лечения дисфункции голосовых связок. Вся терапия строится на беседах с пациентом, объяснении ему характера его проблемы, причин его проблемы и на различных других методиках подавления кашля, дыхательных упражнениях, о которых мы будем говорить чуть позже, потому что эти же подходы используются и при лечении идиопатического кашля. Интерстициальные заболевания легких, сопровождающиеся кашлем, это следующий клинический фенотип хронического кашля. Напомню, что интерстициальные заболевания легких – это очень большая и очень разнородная группа, но тем не менее в большинстве этих заболеваний, помимо одышки, пациенты жалуются на хронический кашель, с которым тоже бывает очень трудно справиться. Причин для такого кашля несколько. Во-первых, предполагается, что кашель возникает за счет механической деформации легочной паренхимы в результате фиброзных изменений, куда как раз вовлекаются кашлевые рецепторы. Во-вторых, при многих интерстициальных заболеваниях в легочной паренхиме идет воспаление. Это и гиперчувствительная пневмония, это саркоидоз, интерстициальные заболевания при системных заболеваниях соединительной ткани и многие другие можно сюда отнести, когда мы назначаем противовоспалительную терапию. И воспаление с теми же провоспалительными цитокинами точно так же влияет на кашлевые рецепторы, как и при других ситуациях с хроническим кашлем. Во-вторых, нередко у пациентов с интерстициальными заболеваниями, особенно с легочным фиброзом, когда уменьшаются объемы легких, меняется положение диафрагмы, возникает гастроэзофагиальный рефлюкс. Ну, конечно, он может быть и сопутствовать и нефиброзирующим интерстициальным заболеваниям в том числе. И это тоже причина хронического кашля. И, наконец, побочный эффект той противовоспалительной терапии, иммуносупрессивной терапии, которую мы нередко назначаем в этих ситуациях, и развитие вторичной инфекции тоже может вызывать длительный кашель. Таким образом, согласно рекомендациям экспертов, если мы имеем пациента с интерстициальным заболеванием легких и хроническим кашлем, то мы должны в первую очередь исключить прогрессирование самого интерстициального заболевания как причину кашля, либо осложнение той терапии, которую мы проводим по поводу интерстициального заболевания. И надо сказать, что при некоторых интерстициальных заболеваниях, в частности при идиопатическом легочном фиброзе, кашель имеет очень большое значение в плане прогноза пациентов, потому что при идиопатическом легочном фиброзе мы видим, что кашель в несколько раз более тесно связан с риском прогрессирования идиопатического легочного фиброза, чем, допустим, необходимость длительной кислородотерапии или показатели общей емкости легких. То есть кашляющий пациент с идиопатическим легочным фиброзом имеет больше риска прогрессирования
и более неблагоприятный прогноз. При этом мы видим, что до 80 таких пациентов страдают хроническим кашлем. Еще каково прогностическое значение кашля при ЛФ? Во-первых, кашляющие пациенты с идиопатическим легочным фиброзом – это пациенты, которые имеют более низкие показатели легочной функции и форсированной жизненной емкости и общей емкости легких, и имеют более выраженную одышку, оцененную в баллах. И, конечно, проводились отдельные исследования для поиска лечения хронического кашля при идиопатическом легочном фиброзе, но, к сожалению, это единичные исследования, мы не можем экстраполировать их результаты на всю популяцию таких пациентов, но отдельные данные говорят о том, что, допустим, назначение перфенидона связано с уменьшением кашля. В одном исследовании было показано, что кашель уменьшается на фоне ингаляций раствора кромогликата натрия, но в то же время такой эффект не был связан с улучшением качества жизни, и дальнейших исследований этого препарата не происходило. И поскольку действительно у пациентов с идиопатическим легочным фиброзом нередко возникает гастроэзофагеальный рефлюкс, то мы можем назначать антирефлюксную терапию, и нередко она позволяет уменьшить выраженность кашля. Но акцент делается на том, что это должны быть пациенты с клинической картиной гастроэзофагеального рефлюкса. Назначение тех же ингибиторов протонной помпы кашляющим пациентам с идиопатическим легочным фиброзом, которые не имеют клиники гастроэзофагеального рефлюкса, оно, как правило, неэффективно. Саркоидоз тоже нередко сопровождается длительным кашлем, но в отличие от идиопатического легочного фиброза, при этом кашель никак не связан ни с клиническими, ни с функциональными, ни с рентгенологическими изменениями и не имеет никакого прогностического значения. И также никак не связан с той терапией, которую пациенты получают. В прошлые годы были попытки назначать ингаляционные стероиды, в частности флутиказон и будесонид, для уменьшения хронического кашля у пациентов с саркоидозом. Но при более поздних анализах не было получено достоверного влияния этих препаратов на выраженность кашля по сравнению с плацебо. Поэтому на сегодняшний день у пациентов с саркоидозом и хроническим кашлем в рутинном порядке ингаляционные стероиды для лечения кашля назначаться не должны. В этой ситуации, как правило, кашель может уменьшаться при достижении положительной динамики самого заболевания на фоне противовоспалительной терапии. Аналогичная ситуация с гиперчувствительным пневмонитом. Кашляют до 90% таких пациентов. И здесь механизм кашля не очень понятен, хотя, в общем, надо сказать, что никто серьезно и не занимался его изучением в этой ситуации. Но, скорее всего, кашель при гиперчувствительном пневмоните связан с обструкцией дистальных дыхательных путей, с обструкцией терминальных бронхиол, с бронхиолитом, который является одним из проявлений гиперчувствительного пневмонита. И поскольку исследование кашля у таких пациентов не проводилось, поэтому у нас нет данных ни о его прогностическом значении, ни о том, как надо его лечить. Но по клиническому опыту могу сказать, что если нам удается эффективно лечить гиперчувствительный пневмонит, убирать воспалительный процесс, то кашель, как правило, у таких пациентов тоже уменьшается. Если же гиперчувствительный пневмонит сопровождается развитием легочного фиброза, как и при саркоидозе, как и при идиопатическом легочном фиброзе, то там, вероятно, уже подключаются другие механизмы кашля, и дальше мы должны действовать уже другим путем, о котором я тоже скажу попозже. В этой ситуации мы будем говорить о рефрактерном кашле и будем его лечить по тем рекомендациям, которые существуют для идиопатического кашля. И, наконец, последний клинический фенотип, о котором я хотела рассказать, это идиопатический кашель или синдром кашлевой чувствительности в его чистом виде. Про эту ситуацию мы будем говорить только тогда, когда мы полностью исключили все возможные причины хронического кашля и с помощью тщательного обследования пациента и проведя пробную терапию по всем возможным направлениям и не получили никакого эффекта.
И еще раз европейские эксперты делают акцент на том, что если мы говорим об идиопатическом кашле, но у нас нету никаких ни анамнестических, ни клинических, ни инструментальных подозрений на эозинофильный характер кашля, то мы не должны назначать ингаляционные стероиды. Если у нас нет клиники гастроэзофагиального рефлюкса, не говоря уже о его инструментальном подтверждении, то мы не должны назначать ингибиторы протонной помпы, потому что они заведомо не дадут результата. Мы зря потратим время, зря потратим деньги пациента на приобретение ненужных лекарств. Единственным препаратом, который на сегодняшний день рассматривается в этом контексте, является габапентин. Это противосудорожный препарат, который используется в лечении эпилепсии. Препарат имеет много побочных эффектов. Не очень понятен его механизм воздействия на хронический кашель. Но тем не менее мы можем предложить пациенту вот такую терапию, рассказав о всех побочных эффектах, среди которых масса воздействий на центральную нервную систему, на психоэмоциональную сферу, на сердечно-сосудистую систему, желудочно-кишечную и так далее. Кстати, кашель – один из побочных эффектов этого препарата в том числе. Но, тем не менее, соотнося риск и пользу, то есть насколько хронический кашель мешает пациенту нормально жить, мы можем все-таки предложить такую терапию. Вторым вариантом, альтернативой габапентину, является немедикаментозная терапия. Итак, габапентин все-таки, если ориентироваться на, опять же, немногочисленные исследования, может облегчать вот такой хронический идиопатический кашель, потому что по сравнению с плацебо вы видите, что он уменьшает, во-первых, влияние кашля на качество жизни. По шкале ACQ, это вопросник влияния качества на качество жизни, вопросник Лейчестера. Он уменьшает тяжесть кашля, которую пациенты оценивали по визуально-аналоговой шкале. Он уменьшает частоту кашля, которую оценивали в течение суток по тусографу, хотя не влияет на сам кашлевой рефлекс. Но самое печальное то, что все эти эффекты сохраняются до тех пор, пока пациент принимает препарат. Как только он перестает принимать препараты, вот вы видите в каждом графике серый фрагмент, 4 недели после завершения приема габапентина, и все показатели возвращаются к их первоначальным значениям. Поэтому, конечно, основное внимание в лечении идиопатического кашля или синдрома кашлевой гиперчувствительности уделяется немедикаментозным методикам. Что это такое? В первую очередь это обучение пациентов. То есть в этой ситуации мы должны рассказать пациенту, что его кашель не является симптомом никакого тяжелого заболевания, что этот кашель не угрожает жизни, и этот кашель не несет никакого физиологического значения. Он не очищает дыхательные пути ни от чего. И наоборот, чем больше такие пациенты кашляют, то есть, как мы говорим, они начинают кашлять, раскашливаются, и сначала покашливание, потом превращается уже в развернутый тяжелый приступ кашля. Поэтому понимание пациентам вот природы кашля в этой ситуации очень помогает. Они не должны стараться что-то выкашлять, они наоборот должны подавлять кашель. Это во-первых. Во-вторых, они должны понимать, что у них нет никакого неизлечимого, неизвестного заболевания. Их психологическое состояние тоже важно, потому что тогда они будут адекватно использовать те советы, которые мы им дадим в этой ситуации. И в этой ситуации мы используем различные дыхательные упражнения и логопедические методики, направленные на подавление кашля, который состоит в том, что в первую очередь в момент появления желания закашляться нужно максимально расслабить мышцы шеи, лица, плечевого пояса, стараться дышать неглубоко, медленно, спокойно через неплотно сомкнутые губы. Почему неплотно сомкнутые губы? Чтобы не делать резких вдохов, чтобы большой поток воздуха, который с большой скоростью будет поступать в дыхательные пути, не раздражал кашлевые рецепторы ротоглотки. Необходимо использовать глотательные движения, чтобы смягчать ротоглотку слюной. Можно применить маневр вальсальвы, то есть при закрытом
надгортаннике, закрытых носовых ходах, попытаться сделать выдох. Повышается при этом давление в ротоглотке, и это тоже может уменьшить раздражение кашлевых рецепторов. Любое отвлечение внимания, переключение на что-то, не сосредоточение внимания на собственных ощущениях, использование воды, леденцов, что наши пациенты нередко делают, они эмпирически к этому приходят, и любые другие методики для увлажнения ротоглотки тоже помогают подавить эти кашлевые приступы. Далее пациент должен проанализировать, что конкретно в обычной жизни провоцирует у него кашлевые приступы, и стараться избегать этих ситуаций. Не пользоваться какими-то домашними средствами бытовой химии с резким запахом, стараться избегать контакта с табачным дымом и другими резко пахнущими веществами и так далее. Иногда, конечно же, невозможно избегать тех ситуаций, которые будут провоцировать кашель. Понятно, что мы все живем в большом мире, вокруг нас много факторов, на которые мы не можем повлиять. Но вот в этом случае они как раз и должны использовать вот эти методики подавления кашля, которые помогают с этим бороться. Еще один важный раздел немедикаментозного лечения – это гигиена голоса и увлажнение гортани. Здесь, конечно же, отказ от активного пассивного курения, исключение или сведение к минимуму тех продуктов питания, которые могут вызвать раздражение кашлевых рецепторов в ротоглотке, либо вызвать сухость в горле. Это различные продукты с алкоголем, с кофеином, с острыми приправами и так далее. В этой же ситуации, с этих же позиций помогают леденцы с ментолом. Нередко таким пациентам помогают паровые ингаляции или увлажнители воздуха, особенно в зимнее время, когда за счет центрального отопления воздух в наших жилищах более сухой. Дыхание через нос, потому что мы помним, что в носу воздух увлажняется и очищается, и согревается, и таким образом уже в дыхательные пути, в нижние дыхательные пути попадает вот такой вот менее раздражающий поток воздуха. И, конечно, нередко мы используем помощь психотерапевта, который должен дополнительно убедить пациента заниматься всеми этими методиками, модифицировать свой образ жизни и таким образом стараться уменьшить кашель. И надо сказать, что по данным некоторых исследований все эти методики действительно дают хороший результат, как в отношении кашля, так и в отношении сопутствующих симптомов. Влияние на тембр голоса, на состояние верхних дыхательных путей, на состояние дыхания и в целом уменьшают те ограничения, которые пациент накладывает на себя обычно из-за кашля. И последнее, о чем я хочу рассказать, несколько слов о новых противокашлевых препаратах. Я сознательно не стала уделять внимание тем противокашлевым препаратам, которые есть в нашем распоряжении сегодня. Это препараты с декстрометорфаном, с кодеином и так далее, которые достаточно малоэффективны. Во многих случаях их эффект неотличим от плацебо. И они не дают эффективного противокашлевого результата у пациентов, особенно с тяжелым рефрактерным кашлем. И поэтому в последние годы идет активный поиск новых противокашлевых рецепторов. Тем более такие исследования активизировались после того, как появилась информация о противокашлевых рецепторах, про которые я рассказывала в начале лекции. Часть препаратов, к сожалению, часть исследований с этими препаратами были остановлены на промежуточных этапах. Это касается многих антагонистов рецепторов TRP. Они были остановлены из-за большой частоты побочных эффектов, из-за низкой эффективности и из-за высокой стоимости самих препаратов. Но часть исследований продолжаются и постепенно переходят от одной фазы к другой. И на сегодняшний день самой перспективной является группа ингибиторов рецепторов P2X3. Помним, это полимергические кашлевые рецепторы. Один из препаратов, первый, который был синтезирован, носит название гефапиксант. Это препарат таблетированный, и мы видим, что на экспериментальной группе пациентов он действительно эффективно уменьшал кашель по
оценки самих пациентов и по визуально-аналоговой шкале, и по их дневнику, и по влиянию кашля на качество жизни. Однако, и вот даже видите, по результатам этого исследования, частота кашля по сравнению с плацебо снижалась на 75%. Однако у 100% этих больных проявлялся неприятный побочный эффект, полная потеря вкуса или искажение вкуса, из-за чего многие пациенты отказывались от дальнейшего участия в исследовании. Связано это было с недостаточной селективностью препарата. Поэтому дальнейший поиск антагонистов P2X3 был связан именно с более селективными препаратами этой группы. Следующий препарат элиопиксант, и на сегодняшний день уже несколько исследований по эффективности этого препарата в клинической практике. Препарат действительно по сравнению уменьшал выраженность кашля, как по сравнению с исходным его уровнем, так и по сравнению с плацебо. На данном слайде представлены результаты подбора дозы этого препарата, и минимальной дозой является 50 мг. Препарат таблетированный также принимается 2 раза в день. И последний препарат, недавно появились вот такие сообщения в прошлом году, филопиксан, который еще более селективен в отношении рецепторов P2X3. И также, как мы видим по результатам, эффективно подавляет кашель и по результатам суточного мониторирования, и по визуально-аналоговой шкале оценка пациентов как относительно исходного уровня, так и по сравнению с плацебо. Поэтому я очень надеюсь, что в ближайшее время в нашем распоряжении появятся эффективные противокашлевые препараты. И таким образом, завершая свою лекцию, я хочу сказать, что в большинстве случаев мы все-таки можем найти причину кашля, поискав бронхиальную астму, гастроэзофагиальный рефлюкс, заболевания лор-органов у наших пациентов, и в большинстве случаев нам удается эффективно справляться с кашлем. Но, конечно же, какая-то часть пациентов остается с идиопатическим кашлем. Нельзя забывать о том, что у пациента могут быть недиагностированные интерстициальные заболевания, недиагностированный бронхоэктаз, какие-то другие изменения в легких, которые тоже могут служить причиной кашля, и нам надо активно все это искать. Но если все-таки мы приходим к выводу, что у пациента идиопатический кашель или синдром кашлевой гиперчувствительности, в этой ситуации единственным эффективным направлением лечения являются немедикаментозные методы и логопедические методики. Я благодарю вас за внимание. Если есть вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Вопросов нет? Спасибо. Спасибо большое за внимание.